Был длинный день, и пуп-залон стелялся Покину в мечтах. Засунул пару хехов он прям в шольный комедав. «Мирдуй же в опелу скорей!» — промолвил пизлый хех. И пуп-залон, прижачив мей, удробил сразу всех. О, пуп-залон, ах, пуп-залон, как слябен был кумур, зизвунин гоч и смунидрон, на диво был гагур. Но кто занюпить мог тебя от шпун и чикманов? Цифуня, щуни блабубя, она унякла вновь. Цифуня спрыла на коне, и снусик барагой зелюнчиком посипанел за милой фунькой той. И был шмироглый зюн горой, котлян и брючунец. Тут собеседник дорогой, и сказочке конец.